Всем здравствуйте, и сегодня в видео будет обзор на пылесос вот такой вот шмель. Первый шмель у меня уже в коллекции есть такой, но у меня он чуть постарше. Это, так скажем, поздняя версия с одной защелкой, а у меня версия постарше с двумя защелками по бокам. Ну, всякие мелочи, нюансы, там какие были версии, это я расскажу попозже. Сейчас его надо будет обслужить, он не сделанный, он куплен был где-то месяц назад, все вот лежал, я там уезжал, времени не было. А сейчас руки дошли, вот надо будет его обслужить. Понятное дело, там смазать, все остальное. И, как обычно, после всего этого я полноценно все про него расскажу, что и как. Покажу свой, который у меня есть. Ну, это все попозже. Сейчас что? Внешне он, такой, более-менее, есть какие-то следы на нем. Вот такого плана. Но они есть только вот если сблизи смотреть, так их в принципе особо и не видно. Что вот, кстати, мне понравилось, то что шильдик, он остался, он обычно стирается. И вот этот тоже. Я все, что сделал, я его открывал уже, так недалеко. Я снимал вот эту решетку. Что я сделал? Просто, когда еще было время, я откусил конденсатор. И пока я это делал, вот здесь вот за решеткой мне обнаружился фильтр. Я не знаю, должен он тут быть или его кто-то сам придумал, но за вот этой решеткой был кусок тоненький поролона, который, я такой первый раз вижу. Он рассохся настолько, что он в руках он как песок, он просто крошился моментально, его не взять ничего нельзя было. Я убрал этот фильтр, кстати, тоже хорошо, потому что я бы включил, он бы весь в комнату мне выдулся. И откусил конденсатор, который мог дать жиденького, что мне вообще не нужно было бы. Так, в принципе, дальше я в него не лез, там свои нюансы по сборке и разборке, я все это расскажу. Кстати, по проводу вот что вспомнил. Вот недалеко от входа в пылесос есть вот такая ситуация. Это я исправлю, скорее всего, вот этот кусок короткий просто отрежу, и вот здесь провод и будет заходить. И где-то дальше, я уже точно не помню где, но не сильно дальше от вот этого участка, была на проводе также изолента. И я вот такое я часто стал замечать. Я развернул эту изоленту, а под ней ничего нету. То есть просто изолента поверх провода намотана. Зачем это делается, я не знаю. Я могу понять это в пылесосах, где есть смотка шнура, потому что, и я так раньше делал. Так изолентой можно было бы пометить, когда провод уже к концу подходит, чтобы сильно его не дергать. А вот здесь, зачем это было? Вот здесь понятно, а там просто так кусок, я не знаю зачем. В розетку он вставлен, я сейчас включу, подшипники в нем сухие, работает он сейчас шумно. Это все надо будет исправлять. Давайте включу. Шумно. Это все надо будет исправить. И, все будет видно. Покажу. Я хотел еще давно, еще, наверное, зимой, я хотел снять обзор на свой первый шмель, но он вот работал, все было нормально, но когда я его достал на обзор, он отказался включаться, работать. Точнее, он начал работать, но там были свои нюансы, и тогда так и не получилось снять. А сейчас вот такая возможность подвернулась. Я все покажу, там опять же свои нюансы. Сейчас, как обычно, перемещусь на стол и все расскажу вполне себе подробно, чтобы, если что, каждый мог сам это сделать. Все на столе. И показываю, с чего начать. Понятное дело, для начала пылесборник надо убрать. И я уже открутил вот эту заднюю решетку. Вот она просто на 3 болтах, там ничего сложного. Здесь есть вот этот болтик. Его надо выкрутить. Он, кстати, единственное, что держит двигатель в корпусе. Далее двигатель просто вот так надо будет толкнуть, и он вылезет. Я уж не знаю, почему тут такая конструкция. И почему было решено вот так вот сделать. Но условно в 4-м шмеле, как по мне, поудобнее сделано, потому что у 4-го шмеля
на который тоже можно будет снять обзор, у меня такой есть. У него корпус просто располовинивается, и там поудобнее система двигателя. Кстати, у них одинаковые. Что у первого, что у четвертого. Там мелкие-мелкие отличия есть, ну, я сейчас это все расскажу. Вот он выкручен. Все, двигатель теперь тут ничем не держится. Просто его нужно вот так вот надавить на него. И осторожно вот так вот. Вот защелка может зацепиться, вот так раз, и все. Двигатель вылез. Опа. Кстати, вот да, здесь вот эта решетка что-то не очень держалась. На моем первом шмеле эта решетка здесь прикипела так, что ее отверткой как удалось снять, а здесь она вообще не держится. Ну это ладно. Что теперь? Я отсоединю провода, отсоединю от корпуса, ну все это отделю и уже конкретно пока буду показывать, что по двигателю делать. Ну, я все сделал. Кстати, обнаружилась очень интересная вещь, пока я все делал. У меня 60 FPS можно на телефоне на новом сделать. Теперь видео будет побыстрее, но это мелочь. Все сделано, все обслужено, я все разобрал. Есть один нюанс, который я забыл учесть, который, конечно, очень напряг меня. Вот конструктивно, в общем, понятно, это двигатель ну, такой же, как у четвертого шмеля, это А140, на нем шильдиков нигде нет, правда, об этом. Но есть одно очень весомое отличие, в отличие от движка четвертого шмеля. Этот двигатель разбирается через гайку. Вот здесь. То есть, если у четвертого шмеля откручивается щетка держателя, и под ними вот здесь вот выкручивается болтик, и двигатель разбирается, как там какие-нибудь АВ, АП600, то есть вот это убирается, статор, и можно спокойно вот так вот взять движок и открутить гайку, то здесь весь двигатель разбирается через эту гайку. И движок приходится стопорить отверткой, как я это показывал уже, и скручивать гайку. И если эта гайка здесь закиснет, заржавеет или еще что-то будет, это будет очень неудобно. Ну, это ладно. Откручивается гайка, потом сбиваются вот эти всякие неподвижные крыльчатки. Откручивается вот эта часть. Кстати, очень и очень, прям который раз уже мне помогает. Один из болтов был закисший. И третий где-то раз подряд вот в этой ситуации спасает ударная отвертка. Я купил вот недавно себе, уже третий двигатель по сути спасается, потому что если бы не это, вот, ну, его никак уже не выкрутить. А ударная отвертка прям всем рекомендую такую купить. Помогает в таких ситуациях. Уже тут здесь еще так более-менее жить можно. Но вот, например, в третьем циклоне, я помню, там вообще я уже думал, все, двигатель нужно будет новый искать, но повезло. Ну, это мелочь, короче. Все я здесь сделал, все обслужено, подшипники смазаны. Как это все делать, видео есть. Сейчас его соберу. И здесь конденсаторы, это вот эти два. И один БМТшный или МБМ, я уж путаюсь с ними, был вот здесь вот еще вот так присоединен. Понятное дело, его сразу же отцепил, я про это рассказывал. И я недавно себе купил пленочные конденсаторы таких же номиналов. И я его сюда вот впаяю, и фильтр, по сути, будет восстановлен. Конденсаторы эти могу показать вот такого вот плана. Пленочные. 0,22 микрофарада. Я взял с хорошим запасом 630 вольт. Они много где пригождаются, ну и сюда они как раз тоже идеально подойдут. Кстати, заметил один нюанс. Это есть только на первом шмеле, то что статор вот в такой вот крышечке. Вот так вот. Потом, по-моему, такого или не было, или это вместе с двигателем было. Ну, это вот только здесь такое. Я все обслужил, все сделал. Это, ну, не сложно, будем честны. Сейчас я все это соберу, припаяю конденсатор, соберу двигатель, провод подкорочу как надо, чтобы вот этого кусочка не было. И будете уже смотреть на готовый результат. О том, увидите, как он звучит правильно, чтобы не путаться, как вот часто бывает. Показывают пылесос, там все убитое, подшипники убиты, и говорят, что это нормально, и многие от этого думают, что это нормально. Это не нормально. Вот и все. Кстати, раз уж выдался случай, сразу скажу. Пара вопросов на комментарии, ответов точнее. Как-то спрашивали обзор на пылесос «Рассвет», у меня нету такого. На Q я хотел снять обзор, но АК у меня была с абсолютно мертвым двигателем.
И пока движка у меня не будет, снимать без смысла. И еще когда я про 600-ю ракету снял, был момент, то, что всех интересовал, то, что там, зачем ее производили, все такое. Будем честны, когда ее производили, это пылесос конструктивно 80-х годов, который производили в нулевых, с очень, просто очень ужасным двигателем. Понятное дело, что ему не было обеспечено будущее. Мнения там разные, я знаю, кто-то говорит, что ну пусть там так, так. Вот как случилось, так и случилось. Я абсолютно отчасти согласен, потому что ракета 600 по сравнению с предыдущим это ужас. То есть можно было бы выйти из ситуации, как это делали другие заводы. Например, ну, по большей части я знаю, как копировали. В основном какие-нибудь японские пылесосы, те же Саньо, вот был пылесос. У меня, кстати, такой японский есть. Можно будет снять видео. Его скопировал очень похожий пылесос Байкал. Вот недавно увидел. Очень похожий. Ракеты тоже копировали. То есть 30-я ракета тоже корпус похожий. Там много чего было. 600-я ракета это очень удачный пылесос. И понятное дело, что ничего у него не получилось. И все это прошлое, и забудь, можно забыть уже про это. Это не столь уже и важно. Как случилось, так случилось, это для всех уже понятно. Ну, вроде и так по мелочи на все ответил. Сейчас все соберу и увидите уже готовый результат. Вот и все. Он готов, я собрал его полностью. И важный момент, который я хотел бы еще сказать. Вот сзади двигатель стоит четко держателями вертикально. То есть один здесь, один здесь. Поначалу можно спутать и поставить их горизонтально, но тогда двигатель дойдет почти до конца. Чуть-чуть не долезет и не будет идти дальше. Правильно, чтобы они были сверху. Ну, в принципе, он обслуженный. Вот сейчас покажу, как он звучать стал. Небольшие призвуки остались, там подшипники не идеальные были. Ну, это не столь критично, я им пользоваться-то и не буду. Я уже достал свой второй. Здесь по нему особо говорить нечего. Ну, давайте, что знаю, скажу. Шмель первый. В принципе, шмелей, как я видел, было именно на 220 вольт 3. То есть это вот первый. Второй очень редкий такой. Он в разрезе, у него корпус не круглый, как здесь, а овальный. И самый популярный, по-моему, это четвертый шмель, который у меня тоже есть. Можно будет снять. Есть такой момент, то, что я заметил, часто путают. Есть шмель авто 1 и 2. Вот как их отличать? Вот это первый шмель. У него есть автомобильная версия, внешне точно такая же, написано шмель авто, она от 12 вольт от обычного прикуривателя работает. Потом был шмель просто 2, электрический на 220 вольт, но он там неудавшийся был, все такое, его отметаем. Следующий был шмель 4 в квадратном корпусе. У него тоже была автомобильная версия, и она называлась шмель авто 2 с точно такими же изменениями. Вот тоже путать это не надо. А так тут особо-то сказать и нечего. Обыкновенный первый шмель. Вот шильдик. 140 ватт. 84 год. И момент, который хотел сказать, с защелками. Вот это поздняя версия. То есть одна защелка сверху, а снизу просто зацеп, в который нужно вставиться. И все. Версия пораньше, это та, что есть у меня. У нее было две защелки по бокам. Вот так вот. Эта система далеко не идеальная. Почему? Потому что оно держится там на маленькой шайбочке, и эти защелки легко могут отлететь и сломаться. А так внешне, здесь затерто все, я особо так сказать не могу. Внешне там двигатель, там конденсаторы, фильтры, все точно такое же. Отличий нету. Внутри он точно такой же, то есть там фильтр, сепаратор, все идентично. Есть отличия сзади. Вот это поздняя версия, вот это более ранняя. Вот такие отличия. И
Есть версия, которую я видел только на фотографиях, еще более ранее, то есть как она выглядит. Внешне похожа на вот эту с двумя защелками, но вот на вот этом пылесборнике спереди круглом, спереди есть скосы вот наподобие вот таких. Вот такого формата скосы у него есть вот здесь и вот здесь. Я как понимаю, это самые-самые первые версии, но я только на фотографиях такие видел. Вот так вот. А так что еще добавить? Ну, здесь сепаратор я показывал. Вот он здесь. Он, кстати, был сломанный, пришлось его подклеивать. Здесь фильтр двойной, можно так сказать. Вот этот тоненький, основной. И там вот клапанок, чтобы ничего не высыпалось. Вот так вот. Кстати, с вот этой одной защелкой не очень удобно его собирать. Потому что ее надо именно вот так вот оттянуть. На каком-нибудь там четвертом шмеле это уже поудобнее сделали. Ну, в принципе, четвертый шмель и внешне, и конструктивно в плане обслуживания, например, он гораздо более удобный. Потому что, например, здесь ничего нету. У четвертого шмеля здесь уже есть щетина, и то есть им можно пользоваться без ничего вот так вот. Можно и этим, я не спорю, но это будет совсем уже не то. У меня от этих шмелей нету, кроме трубок, ничего. У меня есть просто трубки от них, насадок нету. Трубки там ничего необычного. Просто, например, вот на больших пылесосах регулятор расхода воздуха стоит на шланге, а у шмелей на трубке на одной. И все. Так-то, в общем, все сказал, рассказал. Вот такие два теперь у меня есть шмеля первых. Потом как-нибудь можно будет снять видео и про четвертый шмель, он у меня тоже есть. Ну, это потом. А так, в принципе, спасибо, что смотрели. На этом, в принципе, можно сказать все. Всем удачи. До свидания.